Знаете, я в первый раз это слышу, что продают списки, потому что как минимум нет закона о выборах. Никто еще не понимает вообще предмета выборов и методики выборов. Во-первых, а во-вторых, я очень надеюсь на то, что методы и подходы к избирательному процессу 2012 года будут изменены. И мы должны выводы сделать после исхода тушек после того колоссального предательства, которое мы пережили по итогам как предыдущих выборов, так и действующих данных выборов 2006 года и подходы к формированию списка, к формированию команды, они должны находиться на другом уровне. И если мы опять наберем таких нимых сторонников в список, а после этого будем видеть очередное предательство, во что люди пошли сохранять свой бизнес, а не действительно отстаивать те принципы, эти идеалы, с которыми они пришли в парламент, тогда, ну, я думаю, это будет таким роковой ошибкой. Сейчас у нас есть шанс как предоставить систему праймериса, как предоставить открытые списки и в политической силе продемонстрировать открытость формирования в принципе своих представителей в парламент. Я на это надеюсь. Я общалась с Юлей, она эту позицию поддерживала и считала, что это тот путь, по которому мы должны идти. Как это будет, покажет время.